За 9 месяцев текущего года по Мирнинскому району зафиксировано 84 случая техногенных пожаров. Общий ущерб составил более 1 миллиона рублей. Чаще горят дома и квартиры социально неблагополучных семей. С группой риска постоянно работают сотрудники МЧС и полиции. На днях они провели профилактический рейд в частном секторе. Свидетелем очередного выезда стала и наша съемочная группа. В управлении МЧС отмечают, что большая часть пожаров происходит в частном жилом секторе. Причем очаги возгорания чаще всего возникают в квартирах так называемых неблагополучных семей. Убери камеру. Почему вы не хотите? Да потому что не хочу. Да не хочу, да и все. Убери, пожалуйста, а? Главная причина бытовых пожаров – неосторожное обращение с огнем. На втором месте – неисправность электропроводки. Чтобы все вот это не стало причиной новых возгораний, сотрудники пожарного надзора и полиции проводят профилактические рейды. Например, в этом доме нарушены все правила пожарной безопасности. Электропроводка ветхая. Не заменяла с момента строительства данного дома. С какого? С 56-го, да? С 56-го года постройки дом. Как построили, монтировали, так она и стоит. Примерно такую картину наблюдают участники профилактического рейда в каждой квартире. На вопрос к жителям, почему не соблюдаете правила пожарной безопасности, хозяева только разводят руками. С такими жильцами сотрудники МЧС проводят разъяснительные беседы. А вот это провисшие провода, это под напряжением не стоят? Да. Вот эти вот. Ну да, в принципе. Как-то надо упорядочить, чтобы это не висело там. И если беседы не помогают, выписывается административный штраф. Не лучше ситуации с пожарной безопасностью и в некоторых благоустроенных квартирах. Например, это также в списках пожароопасных. Дом отапливается печным отоплением, но на сегодняшний день в связи с благоприятными условиями тут не так уж и холодно, поэтому пока отопление идет бойлерным отоплением, печку пока не топят. По разделке топочной печи у меня на сегодня по последнему адресу замечания были. До сильных морозов осталось совсем немного. А вот противопожарные минимумы для хозяев этих домов – понятие, похоже, неизвестное. По итогам рейда всем неблагополучным семьям выданы предписания и обещание вернуться с очередной проверкой.